позволю себе оставаться только на сцене. Вы знаете, я, честно говоря, польщена, что меня позвали сюда, сюда, на этот праздник. Я хожу по этому подиуму за худосочными манекенщицами. Блин, какая я крупная на экране. В жизни я худею. Эй, ребята, поднимите камеры, снимайте меня сверху. Я буду как тихо. Но я хочу сказать, что с огромным удовольствием пойду вместе с вами петь, потому что спорт – это когда все вместе. Отрепетировать хотя бы один раз одну песню, которая помогает выигрывать, потому что соперника, кем бы он ни был, иногда надо посылать на себя. Ребята, дайте нам нотки, мы порепетируем. Пошлю его вы, конечно, все. Но главное — вместе петь припев. Договорились? И этот припев волшебный, поверьте. «Пошлю его на» означает все проблемы, все недуги, все неприятности. Договорились?